Всем привет! Начинаю подъем на гору Абадзеш. Слева видна гора Аштен. Первая задача забраться на вот этот впереди бугорок. Встретился по пути первый снежник. Грязный снег. Довольно длинный. Вот впереди бугорок, на который я сейчас собираюсь. Пойду по этой балочке. Тут, видимо, снег всегда долго лежит. Каменистая осыпь. Но по палке будет подниматься проще. Там ближе к вершине еще один снежник. Балка пересохшая, нету ручья, сухое русло. В соседней балочке течет неплохой ручеек. Полетела хищная птица. Талая снежная вода. Снежник совсем близко. Вода чистая, можно ее пить. Вода и не очень холодная. Приятная очень вода. Источником воды для этого ручья служит небольшой снежник на склоне. Лошади пришли на водопой. Добрался я до вершинки. 69 800. Значит, высота 2289 метров. Да, 69 800. Если снизу эта вершинка оказалась вершиной горой, то на самом деле до настоящей вершины еще довольно далеко. На данный момент. Значит, продолжаем подниматься. Следующая цель — это очередной бугорок выше снежника. До связи. И скорее всего это и будет уже настоящая вершина. Очередной бугорок снова оказался не вершиной. Вершина где-то впереди, но уже такого существенного подъема нету. Иду практически по ровному, чуть-чуть вверх. Скоро выйдем на вершину горы. Точно не поймешь, где вершина. Если судить по карте, то я ее уже прошел мимо. Но туда еще идет небольшой подъем. То есть она тут, видимо, точно не обозначена. Практически ровный участок наверху горы. Сейчас дойдем до самой высокой точки. Будем считать ее вершиной. Высота 2384 метра.
Обозначил ее на карте, как вершинка горы. По крайней мере, отсюда открывается вид на противоположную сторону горы. Впереди облаками накрыло Аштен. Справа гора Нагайчук. И вот это все относительно ровная поверхность, плато такое, это все гора Абадзеш. Сейчас мы пройдемся, может выйдем к другому склону и посмотрим на ту сторону. Встречаются интересные карстовые провалы, воронки. Издалека их даже не видно. Подходишь ближе, как небольшой кратер. Еще одна карстовая воронка. Тут целая серия провалов. Одна за другой идут воронки. Внизу небольшое озерко. Давайте к этому озеру сходим. Так, привет, лошадки. Самый любопытный. Вода грязная. Видимо, это чисто водопой у коней. Действительно, серая лошадка самая любопытная. Привет. Ага. Испугались. Двигаюсь дальше. Лошади решили за мной увязаться. Там склон со снежниками. Поднялся на очередную возвышенность. Хочу дойти до следующей вершинки, вот сюда. Значит, для этого сейчас перейду на хребеток, по которому можно будет подняться на ту вершинку. На пути балка с обрывистыми краями, лежит снег. Эту балку надо будет обойти. Или попробуем в нее спуститься. Наверное, по снегу можно будет пройти на ту сторону, чтобы не идти в обход. Думал перейти вот здесь, наиболее узкое место, и там на той стороне можно спокойно взойти наверх. Вот. Но все же придется идти в обход.
Отсюда вот видим, что весьма крутые участки есть на снежнике. То есть, скорее всего, он там тоже в этом месте так обрывается. Пройти я не смогу. Поэтому будем обходить его вот таким образом вокруг. Довольно рыхлый снег. Но грязный. Можно копаться в него. Конец июля. До сих пор лежит снег. В общем, правильно сделал, что обошел снежник. Противоположная сторона снежника очень крутая. Практически обрыв снежный. Теперь мне надо пересечь небольшую долинку, чтобы выйти на хребет, к которому смогу подняться на вершинку. Посреди этой долины довольно крупный кратер. Может, к нему сейчас спущусь, посмотрим. Ну вот я внизу долины. Вершинка, на которую надо выйти. Хребет. Обратно я пойду. Уже не буду спускаться в долину, пойду по этому хребту поверху. Спустился в кратер. В центре кратера грязное озеро. Также тут лежит и снег. Забрался на хребет. Тут даже проходит дорога. Причем она обозначенная на карте пунктирной линией. Можно идти по хребту вверх. С хребта видны турбазы, которые находятся за пределами заповедника. Приблизим. Вон оно, строение с красной крышей. Там дорога. Еще какие-то строения. Погода постепенно портится. Справа такая туча уже довольно темная. Уже близко вершина. Но потихоньку начинает туман снизу наползать. Вершину может затянуть. Минут 5 я, наверное, буду на вершине. Вершина достигнута. Называется она урочище Малый Мурзикал. Значит, я нахожусь на высоте 2215 метров. Вот. От лагеря ушел, наверное, километров на 10. Примерно, если просадить путь, я пойду обратно, то по хребту. Мне надо будет выйти, наверное, даже не сюда, еще дальше не видно отсюда. Открываются неплохие виды с вершины. Гора Аштен, Нагачук. Значит, хотел бы я пройтись дальше по хребтику на следующую вершинку, но наползает туман, так что придется идти обратно. Начинаю потихоньку двигаться в сторону лагеря. Назад иду другим маршрутом.
вдоль левого склона. Внизу подо мной должны быть обрывы. Вот отсюда хорошо видно противоположную гору. Тоже со скальными обрывами. Вот такие подо мной обрывы со снежниками. 130-й кто-нибудь вызывал? Тут просто люди. Так, наш лагерь находится на вот этом перевальчике впереди. Нет, это просто тут у нас товарищ возвращается, вызвал меня и все. Вот этот бугорок, это та первая вершинка, на Просто которую так не надо меня подрывать. взбирался. Так тебя и не вызывали. Ну и сейчас надо дойти до этой вершинки. Тем временем погода все портится, уже гремит. Иду вдоль такого вот склона обрывистого. Наткнулся на тропу, прямо по склону идет. Но она спустилась немного вниз. Сейчас не совсем понятно, куда я выхожу. Впереди снежник, наверное, надо перевалить через этот хребет и двигаться вот к следующей вершинке. От нее уже спускаться. Довольно существенный сброс высоты. Спускаемся прямо в балку, затем опять убираться наверх. Поэтому я не пойду туда. Сейчас вылезу по склону опять на вершину. И вот так выше снежника пройду, чтобы не терять высоту. Потому что за снежником туман сел. Фух. Приходится карабкаться по крутющему склону вверх. Но это все же лучше сейчас вылезти, чем еще спуститься, а потом вылазить от самого низа. Ну, там я вижу бугорок. Это будет первая контрольная точка. Сейчас я выйду на него. От него будем дальше ориентироваться уже. Снежник прямо подо мной слева. Потихоньку начинает окружать туманом. Уже сзади туман подползает. В общем, скоро накроет совсем. Вот этот бугорок. Так. Ну, в общем, сейчас туман на меня найдет. Чтобы держаться склона, прямо по хребтику так над снежником. Дальше. Туман сзади летит быстрее, чем я иду. Так что он меня нагоняет. Впереди летят какие-то клочки. Все накрывает туманом. Прямо снизу вверх идет. Я оказался на самом краюшке облака. Слева туман. Вроде его немножко понесло в сторону. Вот оно полетело вверх. Да, его чуть-чуть в сторону начало нести. Ветер поменял направление. Тем самым я избежал тумана, продолжая двигаться по хребту. Подошел к трипункту. На карте никак не обозначена эта точка. Значит, забил я просто как высота 22,90. Значит, 2290 метров высота. 5 километров от вершины. Когда я начал путь обратно, я уже прошел. Вот, но мне еще идти вот к тем следующим снежникам. Вот сюда наверх. Затем вот так спускаться по хребту. Вот эта вершинка маленькая на нашем лагере находится. От нее еще вниз. Реально похолодало. Справа от меня гремит, Аштен накрыли тучи. Сзади туман опять движется. В общем, надо быстрее. Идти еще далековато. Пойдем дальше. Взбираюсь на вершинку. Уже немного вымотался. Сегодня все время то вверх, то вниз. Если утром было жарко идти, то теперь уже становится холодно.
туча прямо стеной наползает. Ну и вот туман окончательно накрыл. Как-то серьезно потемнело. Видимо, грозовой тучей накрыло. Еще не дошел до этой вершинки. Вокруг ничего не видно. Все белое. И вот такой спуск в сторону лагеря. Разумеется, никакого лагеря я уже не вижу отсюда, хотя должен был. Сейчас будем просто спускаться вниз. Чуть-чуть туман где-то разносит, вон видны снежники. В общем, мне надо к тем снежникам выйти. Ну и вот уже видно лагерь. Практически вышел. Дождь меня накрыть так и не успел. Иду я туда сверху. Там уже плотная туча висит, темная. Ну все, всем спасибо за внимание. Прогулка на сегодня заканчивается. Всем до новых встреч.